Ну, давай. Давай. Ну, дальше. Да. Еще. Нет. Полина, выходи, буду читать. Будешь читать? Сколько вашей молитвы? 36. Вот твои. Читай. Вот от логопеда. Вот да мы чужого не плечу, без хозяина о одежде богатой живет без окна, да там его глаз не видит солнца. Бродит в роще листопад, по кустам и клевинам, скоро он тогда застанет куста до зубу. Да. Здесь по-серьезному, давайте загадки.
твою маму. Где она работает? Как ты к ней относишься? Как ты помогаешь маме? Моя любимая игра? Какая же она? Почему она мне нравится? С кем я играю? Как мы играем? Какие качества, характера развивает игра? Умею ли я проигрывать? Обязательно эти вопросы перестали. Ну дальше мы просто позовем маму и бабушку. Впрочем, все равно. Вот.
взрослые факты, я в школе и ты. Ну все, мама, пока, мама.